Ну, игра была тяжелой. Хорошо начали. Оторвались, ушли вперед, была разница, могли увеличивать разрыв. Но, к сожалению, провалили конец, концовку второй четверти дали почувствовать им уверенность, чего нельзя было давать. Ну, выиграли хорошо, показали характер. Это да, уже радует. Слава Богу, выиграли. Тяжелая игра. Честно сказать, качеством недоволен. Недоволен, потому что какими-то перепадами играли, то когда играли в свой баскетбол, спокойно и использовали свое преимущество и в трехсекундной зоне. И другие моменты, где у нас есть, скажем так, плюсы, все было отлично, отрывали счеты, контролировали игру. В какие-то моменты просто сбивались на бейбеги, на перестрелки с Запорожьем. У них достаточно снайперов, чтобы... Чтобы проиграть в такой игре. Выиграли слава богу, но ну, честно сказать, качеством игры не удовлетворен. Приходилось там, где-то я погорячился, психанул, убрал а, опытную часть команды в третьей четверти, когда вот они перешли на, этой, на эти перестрелки выпустить. Молодежь думал, что плюс 13 они за счет концентрации чуть успокоят игру. Вместо этого сделали несколько потерь. Дали забить несколько мячей лёгких запорожью, и те славили кураши, дальше уже было очень тяжело. Хорошо, что в концовке проявили характер, хорошо поборолись на подборе и смогли вытянуть славу. Дмитрович, значит, баскетбольного клуба Запорожье. Довольно цікавий матч вийшов, а більше того, Twitch було самому відігратися, все-таки, ну, більш школо і серйозно відгриву. Треба бачити сьогоднішній матч, багато шевховило. Ну, играли, в принципе, неплохо, проигрывали 13 очков, догнали, не знаю, на концовке, в концовке проиграли подбор обидный, я думаю, это все и предрешило. Ну, играли неплохо, боролись, я думаю, будем работать, все у нас получится. А какие задания забили у команды на этот сезон? Какие задания? У нас в Запорожье задания одни. Выигрывать у всех. А там посмотрим, как, как получится. Команда у нас, можно сказать, новая, поэтому посмотрим, собираемся. Я думаю, будет неплохой результат. 53 на 38 цифр подбирания, это ключевые факты все так, Да, конечно. Это, я еще раз, да, мы проиграли подбор, особенно на своем, на своем щите. Много дали подобрать, не поставили спины, поэтому такой результат. Дмитрий Щеминский главный тренер поступления Куба Запорожья. В ваш анализ сегодняшнего матча? Но прежде всего я хотел бы сказать, что очень хорошая игра для болельщика. Я думаю, интрига была до последней минуты, держалась напряжение всех зрителей. Поэтому игра в целом получилась. Считаю, что мы имели большие шансы на победу, больше, наверное... Это наше упущение, что мы проиграли эту игру. Поэтому будем разбираться, но уже по первому взгляду видно, что проиграли в конце щит Команда Черкас имеет передняли недостаточно высокорослых ребят, и мы, к сожалению, проиграем в антропометрии. Но тем не менее мы проиграли не только в физических данных, но, скорее всего, проиграли в желании. Концовку сыграли не так собрано, как мы играли все в третью, четвертую четверть. Что нам, собственно говоря, и позволило приблизиться, сравнять счеты и выйти в концовке вперед. А концовка – это лотерея. Кто больше проявит характер, тот и побеждает. К сожалению, мы оказались в роли проигравших. Как можете охарактеризовать сегодняшнюю игру теряника Не хотел бы переходить на личности сделал, конечно, тоже в концовке игру, глупый, глупый фол, получил пятый. Оставалось две секунды на владение, но это уже эмоция. То есть игроки были достаточно эмоционально заряжены, поэтому, скорее всего, сожалею о том, что он вышел из игры. Это нам создало дополнительные сложности. Плюс Абдиенко получил пятый фолл, но дело даже здесь нет. Теряник старался, Теряник бился, как и вся команда в целом. Вот это я хотел бы отметить. Ну, а соперников поздравляю с победой.